Я поднял тему стоит ли ехать украинским беженцам на данный момент в Грецию, так как я уже живу полтора года в Греции, но почти всю жизнь я прожил в Израиле и сегодня я хотел бы обсудить тему стоит ли ехать сейчас в Израиль украинским гражданам, которые находятся в, Ев в Европе или в других странах, в которые им удалось переехать за последние почти полтора месяца. Начнем с того, что иммиграционная политика Израиля существенно отличается от иммиграционной политики европейских и многих других стран. Получить гражданство Израиля или даже постоянный вид на житель, начнем с гражданства. Гражданство может получить... Только человек, имеющий или еврейское происхождение, то есть являющийся евреем или потомком еврея до третьего поколения, или прямой член семьи, то есть муж или жена. В других случаях получить израильское гражданство практически невозможно также и вид на жительство я имею в виду не временный вид на жительство там на год на два а какой-то постоянный это очень таких мало случаев таких людей которые живут в Израиле годами десятки лет это очень считанные случаи которые получают статус беженца постоянно, или, или по каким-то там другим профессиональным параметрам, то есть, это считанные люди, и, может быть, за все существование Израиля их там наберется на какую-нибудь, там может быть пару сотен человек, то есть это рассматривать этот вариант нереально рассматривать. И есть люди, которые живут очень много лет в Израиле со статусом беженца. Это в основном выходцы из Африки, из Судана и Аритрии. Они начали массово прибывать в Израиль где-то с 2006-2007 года. И и, продолж... и получили эти временные статусы, которые их продлевали из-за ситуации в их странах, что типа их депортация и возврат в свои страны может угрожать их безопасности. И поэтому эти многие люди живут в Израиле на протяжении уже там 8-10 и больше лет. Ну тоже они сталкиваются с многими препятствиями, все-таки многие из них вынуждены уезжать или или куда-то там дальше в Европу, в США, или может даже возвращаться в свои страны. И так что максимум на что можно рассчитывать, это в Израиле на какой-нибудь временный статус, там год-два. Допустим, после событий, после вторжения России на Донбасс в 2014 году был довольно большой поток с Украины людей в Израиль, которые просили статус беженца. Причем часто это были люди не собственно из тех районов, где проходили бои, а даже там с центральной, западной Украины. И, как я знаю, многие из них просто получали там где-то на годы этот статус с разрешением на работы, и после этого года или двух им не продлевали, не продлевали эти статусы. Кто-то из них оставался нелегально в стране, кто-то возвращался к себе, кого-то ловили и депортировали, так как у него не было легального статуса. На данный момент в данной ситуации, что Израиль предоставляет украинским беженцам, это то, что они могут находиться в Израиле для начала три месяца как туристы. Собственно, последние несколько лет был отменен визовый режим между Израилем и Украиной и украинские туристы могли находиться до трех месяцев в Израиле. вот и сейчас человек может прибыть находиться три месяца. Если ситуация на Украине не изменится, вроде обещали продлевать этот статус, уже уже как бы статус на какое-то временное видно жительство, временное пребывание на дополнительные сроки. И давать право на работу. Но, опять же, пока что речь идет о праве на работу после трех месяцев пребывания. Эти три месяца, первые три месяца, сейчас не предоставляют право на работу в Израиле. И, опять же, там есть разные нюансы. Ввели какие-то квоты. Сначала говорили, будут пускать до пяти тысяч человек в Израиле из украинских беженцев, потом вроде, а уже о квотах как-то не говорили, то, то есть это, это все ежедневно изменяется, эти какие-то какие, -то, какие -то правила, и, м, говорили, и речь шла о том, что те люди, которые хотят не просто приехать как на три месяца по туристической визе, а именно с опцией, чтобы потом через три месяца, если военная война не закончится, чтобы мы это продлили, вроде должны заранее там, на сайте Израильского Министерства иностранных дел заполнять какие-то бланки, подавать просьбу, вставать на очередь в эти квоты там, до тысяч человек. То есть это было еще пару дней назад. Я последний раз смотрел, читал вчера, и как-то ну, информация пока что была невнятная. Что осталось в силе, что изменилось, непонятно. В плане социальной поддержки беженцам, в отличие от Германии, как я слышал, что там обеспечивают соджильем, какими-то даже пособиями более-не менее. В Израиле вроде заявили, что какие-то будут выделять общежития, какие-то общественные помещения, вроде пытаться размещать беженцев, передают это дело в Министерство и разные службы. Э, социальных вопросов, э, какие-то вроде выдают даже мед, госмедстраховку. Вначале писали, это будет только людям после 60, потом вроде и, и на всех это распространяется, но тоже очень, очень все запутано, очень непонятно, потому что решения принимаются, э, на ходу меняются одно министерство, говорит одно, другое, другое. Ну, в общем, какая-то медстраховка вроде должна быть. Э -э насчет размещения этих общежитий, там непонятно, на какое количество предназначено, э когда, где, э что реально говорят и что на деле э уже сейчас происходит и когда оно будет. То есть 100% на это рассчитывать нельзя. В плане пособий насчет этого ничего не сообщалось. Или есть какие-то реальные пособия, вроде и те же самые социальные службы должны как-то обещали обеспечивать там едой, даже, даже детям предоставлять какие-то школы, детские сады вроде больным людям, нуждающимся в медицинской помощи, даже предоставлять там больницы, мед, мед обеспечение. Но разрешение на работу пока что об этом говорили только кто пробудет три месяца. И через эти три месяца, если ситуация на Украине не изменится, эти люди не смогут вернуться, вот тогда им типа дадут разрешение на работу. Но надо следить за новостями, потому что это все меняется ежедневно. Теперь насчет, собственно, израильской экономики. В прошлом в своем ролике о а Греции, я много уделил внимания теме, почему, собственно, не стоит ехать в Грецию, даже если вам прям с первого момента выдают разрешение на работу, то в Израиле, в отличие от Греции, работы много, я имею в виду работы такой простой особенно если речь идет о людях, не владеющими, естественно, ни местным языком, ни ивритом, и даже не владеющих там, иностранными языками, английским, допустим, то простая работа в Израиле есть, там, там стройки, сиделки, уборка и так далее платят на этих работах по сравнению с многими европейскими, особенно восточноевропейскими странами, очень хорошо. Собственно, даже до войны очень многие люди, как с Украины, так с Молдавии и других стран СНГ, и даже, собственно, последние годы очень много с России, ехали, предпочитали ехать в Израиль, потому что уровень зарплаты, там намного выше и человек, который ставит себе цель там за год, за два э, скопить деньги, то Израиль для него намного лучше варианты, чем та же Греция, Польша и может даже некоторые западноевропейские страны. Допустим, в Израиле человек, работающий 8-9 часов на простой работе, может вполне заработать около чистыми, я имею в виду, где-нибудь, ну даже около полторы тысячи евро. А если такие боевые люди, которые любят и могут и ставить себе эту цель там работать по 10-12 часов, которые там активные и на выходные бегают, где-то квартиры убирают и так далее, то такие люди вырабатывают и по 2, и по две с половиной и больше тысячи евро. Я сейчас перевожу ну, местные израильские деньги в евро, просто показать разницу, что человек в той же там уже Польше и Греции и в других стран, он там будет по и он может там и до тысячи евро не дотянет в плане, в плане расходов Израиль страна дорогая намного дороже европейских стран многих европейских стран там это жилье, продукты питания и так далее но как вот многие люди которые приезжают на заработки то есть они живут по много человек в квартире, как-то так ведут довольно такой экономный, скромный образ жизни, собственно, такой же образ жизни, как они будут вести в какой-нибудь другой стране, в которой и зарабатывать они будут в два-три раза меньше. Так в этом плане Израиль, он, конечно, намного лучший вариант, чем, чем многие остальные страны, еще что удобно в Израиле, процентов 15 или даже 20 населения владеет русским языком. Ну, есть и много украинско-говорящих людей, так как многие иммигрировали в Израиль на протяжении 90-х-2000-х годов. И, и вот население Израиля русскоговорящее составляет больше 15%. Это в общем. А если в каких-то многих там центральных там городах или где-то на рабочих местах, то там может быть чуть ли не каждый второй и третий русскоговорящий. Там где-то, не знаю, в больницах или еще где. То есть, то есть как даже владеет только русским языком, в принципе можно очень хорошо в Израиле справляться. И вот так вот, так в общем, в общем простых работ в Израиле навалом И часто даже спрос выше предложения в отличие европей, некоторых европейских стран, как я говорил приводил пример Греции, что тут предложений, что тут спроса намного, собственно, больше, чем предложений, и люди просто с высунутым языком гоняются за работой, и даже самые низкооплачиваемые плохой в Израиле в этом плане намного лучше, и даже и приехавший беженец там, работающий на самой такой простой работе, даже часто можете получать не какую-то минимальную зарплату, а, а выше. И, в принципе, себе зарабатывать, как я сказал, там и полторы, и две, и две с половиной тысячи генера. Вот буквально недавно я в Афинах встретил случайно в ресторане одного индуса, который, Это мы разговаривали, я сказал, что из Израиля, и как он начал мне рассказывать, как он там сколько-то там лет назад был в Израиле, где-то работал в каких-то гостиницах на юге страны, и начал там рассказывать, какие он там бешеные деньги, ну, по его по его как бы мнению и по сравнению с тем, что он тут сейчас зарабатывает в Греции, то есть как он там зарабатывал хорошо на вот этих вот простых там уборках и там еще каких-то так, гостиничных работах, ну опять же это как бы подходит людям, как и везде такие вот работы, заработки на может быть даже физически тяжелых работах для людей относительно молодого возраста, относительно с нормальным здоровьем, хорошим, хотя можно даже и найти не очень трудные тяжелые работы. Я это видел в Израиле, как многие приехавшие ну, еще до войны, естественно, на заработки, так, еще не на все работы шли, еще не на все соглашались. Еще не на все зарплаты были согласны идти, на минималку, я, по... я помню, и многие типа отказывались, еще перебирали, типа там тяжело, там не тяжело, туда далеко ехать, там жарко, там холодно, то есть еще могут и перебирать. В общем, в этом плане, в этом плане, кто ставит себе цель там на год или полтора, там даже неплохо подзаработать Израиль это может быть быть даже идеальный вариант но все тут упирается в, в юридический правовой статус насколько и когда и как легко будут выдавать сейчас эти э, статусы беженцев хотя бы на год и разрешение на постоянную легальную работу еще тут факт, что м, относительно для таких иностранцев, там иностранных рабочих, беженцев в Израиле нет системы недобеспечения достаточно хорошая, ну, даже если сравнивать с некоторыми тут европейскими странами, то есть как бы человек, это, приехавший, он получает полные полный доступ ко всем медуслугам, как и фактически обычные гражданин Израиля, я там не говорю, у кого есть какие-то из граждан там особые там частные страховки, там то все а у многих их и нет, а так базисная, оно в принципе нормальное. И то, что есть у человека там на каком ПМЖ или на статусе беженца, оно по большому не хуже, чем у гражданина. Я, я это знаю, я общался с этими людьми, кто пользовался жалким правоохранением, и кто не был гражданином. И, то, и, даже если они там вынуждены за что-то платить, за страховку, там работодатель не платит, ну, хотя он должен платить, но они должен там сами платить, то есть это все речь идет о таких невысоких, невысоких суммах, и это все довольно речь идет о терпимых суммах, и, все нормально в этом плане. И как я сказал, огромное количество людей говорит по-русски, там врачи и так далее. То есть если надо там куда-то очередь заказать, врачи сходить, то есть вполне можно, вполне можно справиться. Ну, главное, конечно, для работы, для всего иметь здоровье, так как в Израиле еще и жарко, начиная где-нибудь с мая и до сентября-октября, температуры жаркие и высокие, и привыкшим к этому может быть трудно, хотя сейчас эта жара, она фактически везде уже там последние пять или сколько лет, в принципе, в эти летние месяцы, хоть человек в Киеве, хоть он в Израиле, хоть он там в Париже, климат какой-то стал одинаковым. В общем, на этом все. Если будут вопросы, можете писать мне в комментах и следите за новостями из Израиля, которые связаны с этими всеми постановлениями и процедурами. До свидания.